Очень настроились на эту игру. Мы сюда, у нас в команде был полнейший карантин. Мы сюда ехали в, не то, что там переезд, переезд это само собой. но это не имеет значения, все было нормально. Но перед э, играми мы, знаете, наш клуб э, перед началом сезона боролся за то, чтобы не было никаких переходов по э, отмене игр по э, транспорту или по болезни. Что -то. Команда есть календарь, мы должны играть. И получилось, что мы сами на это напоролись. У нас в команде был полнейший карантин. У нас, у нас за два дня до тренировки, за два дня до игры у нас присутствовали на тренировке 7 человек без вратаря. Вот, я был вынужден взять бус, как вратаря со второй команды. На последней тренировке уже было 10 человек. Сюда мы приехали с 15 -ю. Мы просто благодарны ребятам за игру. Мы на игру очень сильно настраивались. Мы знали, что эта игра очень много решит, как для нас в чемпионате и в моральном плане. И очень хотелось Новый год встретить с хорошим настроением. Как мы не старались, и тоже не настраивались на игру и понимали, что эта игра очень много значит в турниром положении. Все-таки разрыв, который 4 очка, если бы мы сегодня выиграли, сократился бы до 2 очков, и была бы какая-то интрига в чемпионате, ребят за золотые медали. Но, к сожалению, команда... Хочу сказать, что тоже, ребята, мы тоже достраивались, тоже понимали это все, но где-то надломились, именно надломились на игре Запорожского вратаря конка. Прекрасно сегодня парень сыграл. Он просто выбил с колеи наших нападающих, которые бросали, и он все отбивал. Вот. Ну, не забиваешь ты, забивай тебе. Вот поэтому так и получилось. Ну, и уже, конечно, прекрасно понимали, что игру не вытащить, уже просто команды, команды доигрывали. Понятно, что козырная карта была сегодня у команды Запорожья. Вот. Ну, к сожалению, не получилось той борьбы, которую мы хотели, чтобы она была, и тот, тот результат.